Всем привет, с вами Пиксел, мы продолжаем играть в игру под названием Зуба, и сегодня будем качать модного Капибара Квина на 11 уровень. Да, именно так. 11 уровень, как говорится, ждет. Ну, гемчики, конечно, залутать бы, но не будем, пусть висят. Модно, красиво. А мы будем качать 11 уровень. И этот смайлик мы трогать не будем, хотя он выглядит миленько достаточно. Типа у нас Капибарка уснул в воде. Опять же, Капибар имеет пассивку хорошую, про которую этим смайлом намекают разработчики. Ну вот он, 11 уровень, кстати. Жесткий, мощный, красивый. И что же это за пассивка? Пассивка очень достаточно простая. Многие уже знают, я уже ее 100 раз показывал. Но в видео она почти не засветилась, потому что она слишком бесполезна. Да, ну как слишком бесполезна? Она крайне бесполезна, значит, вот так вот. Потому что она используется только в воде. Она используется только после того, как она заработает. А чтобы она заработала, нужно, чтобы прошло 3 секунды. Короче, штука очень неудобная, очень сложно реализуемая, поэтому я про нее постоянно забываю. Такие дела. Ладно, идем распределять атрибуты. У нас по одному атрибуту в каждую... Ну, в каждое оружие, да? Хотел сказать, каждую гранату, думаю, ага, 3 гранаты. Кстати, оно изменило расположение, ну, как обычно. В общем, можно взять 2% перезарядки, можно взять 1% радиуса. А сколько это 1% даст? Ну, давайте 5,6. 5,65. Я думаю, нет смысла дальше бустить в радиус. Сейчас мы сделаем ускорение перезарядки, а вот дальше будем думать, нужна ли нам дальность, это первое. Ну, по ходу боев как бы поймем. И второе это, ну, когда выйдем за 1200, да. И второе это вот, нужно ли столько радиус. Радиус, конечно, хорошо, а вот дальность пока что непонятно, нужна ли она этой гранате. Дальше, дробовик. Дробовику, конечно, дальность... Сколько тут? 12... Давайте все-таки потом как-нибудь, когда уже повысим хотя бы до почти пределов, когда уже мало процентов будет давать дробовик и, ну, дальность перезарядка, тогда уже бахнем скорость. Ну и копье. Здесь хочется, конечно, радиус бахнуть. Ну что мы, в принципе, сделаем? 3%, я думаю, будет профитней. Потому что чем больше противников я задену, тем лучше я отхилюсь, тем больше урона нанесу, ну, в общем, понимаете, да? Оно как снежный ком все идет. Поэтому радиус эта штука полезна. Ну и погнали в командные бои несменного режима, да? Который невозможно сменить. У меня, по крайней мере. Ну и поехали. Посмотрим, какие нам сейчас команды крутые попадутся. Или не попадутся. Надеюсь, будут хотя бы что-нибудь адекватное, что сможет бегать рядом со мной. Да. Ну, что есть, то есть, ребятки. Даже Никс и тот меня убежал. Убегун. Почему нельзя играть командно? Это же так сложно, да? Просто взять и постепенно пойти сначала сюда, потом пойти вниз. Блин. Как неожиданно, да? Вообще такая неожиданность. Неожиданность. За неожиданность. За неожиданность. Короче, неважно. Ребята здесь, конечно, крутой дроп налутали, в отличие от меня. Наверное, все-таки нужно было поступать не по-другому. Нужно было играть вместе с командой. То есть нужно было играть с Никсом и Змеей. Скорее всего. Это была бы отличная затея. Я так думаю. Видали, просто откис. Просто откис наш друг на кенгуру. Так, лутай. Похилимся, залутаем еще одну аптечку. Первый уровень кенгуру есть... Ой, кенгуру. Кенгуру. Первый уровень хамелеончика. Ну, кстати, мы неплохо. Мы Никса, получается, разменяли на 10 уровня кенгуру. Я считаю, это норм. Конечно, надо было все-таки, наверное, играть с командой. Надо было. Так, залетаем, бахаем. Гранатка. Вот, я же говорю, вот, была бы у меня сейчас другая гранатка, не вот эта вот, а другая, то она бы бахнула, я бы продамажил Никса. Но у меня была другая гранатка, которая, к моему счастью, не попадает. О, там легендарная граната. К моему счастью, не попадает. Так, ну сейчас мы на Никса будем взлетать здесь. Жесткий Никс. Блин, я спалился. Печально. Закинем гранату, которая всех шотнет. Ну, почти всех шотнула. Бака почти шотнули, кстати. Да, нормально у нас все получается. Даже можно не хилиться пока что. Можно сейчас, кстати, Никса словить очень жестко. Вот таким вот образом. За счет ботиночка. Используем ускорение и ловим Никса. Здесь где-то хамелеон бродил. Куда он сбежал, я, правда, не знаю.
Он был в кусте, когда я его видел. Но потом я уже его не видел. А, вот, Хамелеон спас Никса. Ненадолго, правда, спас. Ну, кстати, заметьте, вот дробовик вообще ни о чемный. Мне кажется, даже его понерфили чуть-чуть. Он был получше, не? Ох, как мы залетели. О, да, вот это вот... Вот это ради этого Капибар классный. Да, вот чисто ради этого, ребятки. Просто делаете этот мув. И вы топчик. Ну, увидели, да? Вот такая вот красота, она, конечно, радует. Когда так залетаешь. А представьте, если там был стан у меня сейчас от первобытного инстинкта. Какая-то была бы жесть. Ну и баг, который бросил команду и пришел потом слиться. Поступил неправильно. Вот. Ну, что я могу сказать? Изи победочка на Капибарке. Ну, конечно, да, 11 уровень против 7-х. Сами все понимаете, но... Главное, это сейчас просто быстренько бустануть рейтинг после того, как уровень докачаем. Я надеюсь. Хотя, заметьте, вот 12 уровень, 200 жетонов на 13 300. Я не помню, честно. Вот честно не помню. Если будет, то... Ну, 13 уровень как минимум еще не скоро будет, поэтому... Деваться некуда. Ладно, погнали следующий бой. Что-то я заговорился. У нас, в принципе, Капибар уже жесткий. Я думаю, ему даже 13 уровень уже будет не нужно. Хотя, до 14 в любом случае надо идти, потому что 4 слота только раскроют персонажа на максимум. Хотя вот некоторые персонажи от них вообще такие себе бусты получают. Тот же Орел. Вообще почти буста не получил, хотя, может, мне просто так кажется. В нормальных боях он бы получил буст. Ну, посмотрим, посмотрим. Золотаем золотую... Ой, золотую хотел сказать. Золотаем гранатку. Игра зависла, да? Это от канистр гелия типа так зависает, да? Вот же черепах, гад. Видали, он аптечку залутал? Это реально, походу, от канистр гелия так зависает? Жесть, вот это баги в игре. Как же они меня бесят! А почему у нас аптечек... А как они аптечку нашу залутали? Алло! Что за прикол? Что за бред? Не... Вы же видели, я же Капец. Просто нет слов, ребят. У меня просто нет слов. Они сначала пришли, залутали Просто это канистр гелия, она так зарешала. А все равно не понимаю, как аптечку залутали? Я же вроде ее поднял. Блин, просто из-за одной аптечки вот это все вот так случилось. Ну, у меня еще команда была похуже, чем у них по уровню. А у них все ближники 9 уровня, и просто там, знаете, все нажали кнопки и все умерли. Ну, блин, мы должны были все затащить так изи. Ну, получилось вообще капец. Обидно. Ну, видимо, команда была не очень. Потому что я что-то вообще команду свою не видел. Лизю видел мертвой, остальные там не знаю, что они делали. Я дрался, конечно, как мог одной гранатой. Вот да, было бы у нас сейчас копье, было бы ситуация. Короче, это канистр гелия, это все. Она все затащила. Неадекватная пантера очередная. Что поделать? Бывает, бывает. Панда такой же. А просто зачем они туда пошли? Ай, вопросы, на которые никогда не узнаем ответов. Наверное, сначала залутаем гранатку. Прыгнем на ботик, развалим его. У нас, в принципе, здесь команда адекватная. Ну, вот эти вот, которые ребята со мной остались. Видите, они даже кнопки нажимать могут. Лев там стан даже кидать, видите? То есть, ну, уже хорошо. Уже прилично хорошо. Попробую намекнуть ребятам, что нужно пойти сюда. Наша пантера. Мы пойдем за легендаром потом. Нам пантера не нужна. Нам пантера не нужна. Она выбрала свой путь. Видите, я же говорю адекватно. Не то, что это пантера. Все, погнали разваливать. Погнали, погнали разваливать. По-любому сейчас там будут какие-то жесткие ребята. Кстати, давайте зачекаем легендарную гранатку. Что по радиусам. Давайте заглянем здесь, чтобы было видно. Ну, я скажу, неплохо. Нравится. Нравится. Так, ну что, противники, вы с музея будете выходить или нет? Я уже задолбался вас ждать. Ну вот серьезно. Они там 2 склада сидят и не выходят. Конечно, наверное, не дерутся. Но это не точно. Судя по куче бочек, которые здесь никто не ломал, они там скучают. Так, ну погнали назад, значит. Я не знаю, где они делись. Для меня это секрет. Справа вроде бы их не было, в музее самом их не было. Наши ребята там что-то стоят. Странно очень. Погнали, погнали. Короче, какие-то противники, которые просто испарились у нас здесь. Не, они, конечно, могли выйти, резко пройти по этому мосту и сбежать, да? А мы там пока это все лутали, не увидели их, но
Сомневаюсь я в этом действии. Кстати, хил заработает, интересно, а ну-ка. О, заработал на фулл хп, что ли? Серьезно, прикольно. Ну ладно, ладно. Я говорил по поводу хила, что он бесполезный, но если посмотреть в плане того, что он работает. Минус Никс сюда. Минус Зёбр сюда. Сюда. Квадрокилл. Изи. Изи. До свидания. Кстати, хамелеон с феромончиками. Ничего тогда? А слушайте, а неплохо на хамелеоне феромон это смотрится, а? То есть вы влетаете в противника, допустим, да? На хамелеоне, копьем своим. Вы знаете, какая дальность копье у хамелеона, да? Влетаете. И используйте инвиз, и фулл феромоны на сейчас на персонаже становится. Потом просто бахайте автоатакой с дробовика, и луком уже прицеливаетесь. И все. И как бы это все, что нужно сделать, чтобы на хамелеоне использовать жестко феромоны. Норм? Офигеть. Бахаем противничков. Надо сейчас успеть похилиться. Я на всякий случай даже 2 раза похилился, потому что мне что-то страшно было в этот момент. Потому что одна аптечка как-то слишком долго прожималась, я раза 3-4 нажал. Потом она только прожалась. Зёбр. О, Зёбр, смотрите, хотя бы в зону не убежал. А то некоторые ж убегают, любители зоны. Ну что, как вам, а? Норм тащит сегодня Куин. Ладно, ребят, на этой прекрасной ноте мы закончим. Куин уже 11 уровень. Куин. Как они называют, блин, откуда у них такие вообще ники придумывают этим, точнее, имена придумывают этим персонажам. Куин. Не знаю, наверное, очень сложно это придумывается для разрабов. Такие дела. На это все. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Не болейте, не скучайте. Всем пока-пока.